Здравствуйте, я из Вестора. Я обращаюсь о помощи общественности по той причине, что мой бывший муж Азиз Анвар забрал моего ребенка обманным путем. Мы прожили с ним 5 лет. Мой бывший муж попросил меня фиктивный развод в 2013 году после приезда с Америки. Я ему отказала. Как он хотел развестись фиктивно, это будет говорить между нами все фиктивно, он говорит, а в разводе, в бракосочетании будет все официально. И ребенка сразу доверилась на меня из нотариуса. Я ему сказала, зачем ты доверилась на ребенка? Он говорит, ну это с собой будешь, так надо, говорит. Я ему отказала, он нашел другую причину. Дома оставил жучки, после того, через 2 недели он дома поставил жучки. И начал меня провоцировать. 5 лет ему нравилось, когда я ребенком смотрю, как я быт веду, как я по дому все слежу. А это ему не нравится, он просыпается с утра, меня с ног до головы посылает матом, меня бьет, ребенка бьет. Я его раздражаю, даже если я рядом пройду, его раздражает то, что я говорю. На меня пульты летели, на меня бокал, на меня все летело. Я не знала, в чем причина. Я с ним общалась, но когда он меня провоцировал, до слез доводил и уходил. Вечером приходил, как ни в чем не бывало, и говорит, Джон, у меня настроение было плохое, извини, пожалуйста. Это продолжалось 2 недели. Я не знала, в чем причина. Не могла позвонить своим родным, ни маме, ни подружкам, никому, потому что он запрещал мне. Это все было у меня внутри. Да, я ребенка ругала, но я ребенка никогда не била. Он говорит, что я ребенка била, ребенка оскорбляла и все это делала. Но когда он записывал это все, он 2 недели записывал, как он говорил, как он в суде писал. Он срезал это 2-3 минуты, он показывал все материалы. А записывал он 2 недели. После этого он у меня, я не знала, что он записывал, он меня попросил, у нас была земля, Келлерс, которую он хотел, которую мы совместно нажили, и он говорит, значит, что бизнес не идет, давай продадим. Он взял решение на продажу земли у меня в машине, в нотариусе, возле нотариуса. Это было 2 ноября, 3 часа дня. И в 6 часов вечера он отвез меня к маме, говорит, поехали за загранпаспорт, пойдем отдыхать. Обманным путем, говорит, поехали отдыхать. Я, как ни в чем не бывало, поверила ему, поехали к моей маме. Даже не подозревала, что это было обманным путем. Даже не подумала, что он столько времени меня маме не пускал, а это раз, он говорит, поехали к маме. Приезжаю к моей маме, я в домашних вещах, все, то, что говорит, телефон оставь, ребенка оставила свекровка, и мы приехали. Он вызывает мою маму в машину, включает записи, и говорит, давай, включать запись, и говорит, тебе талох, я, говорит, ты записывала, говорит, 2 недели, говорит, мы с тобой в суде встретимся. У меня просто шок, у меня, да, речь я потеряла, у меня слезы, я не знала, что ответить. Я говорю, пойду к ребенку, он говорит, только попробуй прийти, все ноги переломаю, говорит, это сделаю. Я просто не знала, у меня шок просто, я не знала, куда идти, что делать. Через 2 часа он привозит мои вещи, выбрасывает возле порога моей мамы телефон, фотографии ребенка удаляют. У меня ни одной фотографии ребенка нет, чтобы даже вспомнить его, какой он. И после этого подает на развод в суд. Я подаю на место ребенка. Суд около 6 месяцев продолжается. После этого суд 6 месяцев продолжает. Неоднократно я пыталась и пойти к ребенку сама. Обращалась в суд с заявлением, что я в ребенка имею право, и пока суд ничего не решил, я имею право видеть, общаться с ребенком. Но суд мне отказывал. И судья назначил психолога, Амонова Нудира. Он преподаватель университета, он не медицинский работник, не с детьми работает психолог. Я, значит, такие вопросы судья. С кем ты хочешь жить, кого ты больше любишь? Ребенок, которому 3 года и 9 месяцев было. Есть закон, что и в такой возрасте ребенка не спрашивают, его мнение не учитывают, что ребенок не может осознанно говорить свое мнение. После 10 лет спрашивают ребенка. Но это не учли. Была беседа с ребенком и моим бывшим мужем и психологом. Меня не пустили, когда они беседовали. Я написала возражение, то, что не согласна, что это психолог, чтобы назначили комплексную психологию. Но мне отказали. И судья по этому основанию вынес решение, что ребенок маму не любит, а любит папу. И осталось отцом оставили, нас развели, не дали нам время на примирение даже. Этот судья вел Эмомов Хуршед, а по частности он Азизодда Хуршед, поменял фамилию. А также он подал, мой бывший муж, на алименты. Один раз он подал на алименты, ему
отклонили, потому что на момент нигде не работают. Сами знаете, это суды, какие бывают, целыми днями ты бегаешь, ничего невозможно, никакую работу устроить, потому что тебе скажут, или туда заканчивать дела, постоянно отпрашивать, или туда. Я не могла. Но его, во-первых, отклонили алиментов, чтобы он хотел, чтобы я ему алименты платила. Во-вторых, он подал еще на алименты. Ему суд был, я расставила все справки, то, что я не работаю, не могу алименты ему оплачивать, я ребенка не вижу, говорю, как я буду алименты, если даже я ребенка не вижу. Но суд вынес решение, что я должна ему оплачивать по 8 самон каждый месяц. Но нигде не работаю, сейчас я ему оплачиваю алименты, но в этих алиментах он не нуждается совсем. Он ездит на Lexus, у него дорогая машина, у него новостройки, новые домах он купил, у него свой бизнес, он работает, он обеспечен. Хорошо. Сейчас он хотел меня лишить родительских прав, но меня не лишили, мне дали свидание с ребенком, но уже больше месяца не могу своего ребенка видеть. Я хожу с органами опеками, хожу с милицией, всеми, но он не дает мне ребенка видеть. Он его настраивает, уже год и 4 месяца ребенок там, ребенок против меня настроен, говорит, меня матом покрывает, не хочет со мной, ребенок под влиянием их. И сейчас он подал на моральный ущерб в размере 10 тысяч саман, я подала встречное заявление. Это заявление мы рассматривали 6 месяцев. После 6 месяцев они назначили суд, без моего участия вынесли решение, что я должна ему оплачивать моральный ущерб. Вынесли решение, что я должна ему оплатить моральный ущерб. И сейчас я пошла в кассационную жалобу, чтобы вместо что ребенка поменяли, но оставили без измен кассационной жалобы городского суда, также надзорной жалобе оставили без изменения, я подала в Верховный суд. Я прошу о помощи всех общественных. Помогите мне, посодействуйте то, что судьи, которые решают в Верховном суде, вынесли решение по справедливости, по объективности, чтобы ребенка вернули. Ребенок не может расти без матери. Я даже его обнять не могу, поцеловать не могу. Но я плачу ему алименты. И такая справедливость. Я не наркоманка, я не алкоголичка, я не гулящая, нет у меня судимости. И я как мама не могу своего ребенка, все мои права нарушены со стороны судьев, со стороны, называется, милиции, со стороны всех нарушены мои права, моего ребенка нарушены. Мой ребенок сейчас по психологическому давлению семьи Азизовых. Пожалуйста, помогите, повлияйте на ту ситуацию, чтобы ребенка вернули мне, как матери.